Доброго всем времени суток, добро пожаловать на канал Таро Гадание Инфо. Спасибо вам за то, что вы со мной, за поддержку канала, за комментарии, лайки, подписки. Благодарю вас. Благодарю также за то, что делитесь своим сокровенным, своими историями. Даете мне обратную связь. Спасибо, для меня это очень-очень важно. Благодарю вас. Тема сегодняшнего расклада. О чем поет его душа, что вызывает трепетные чувства. Давайте посмотрим сегодня на мужчину, который вас интересует. Вы, пожалуйста, о нем подумайте, вспомните его улыбку, глазки, тембр голоса, походку, какой он. Сейчас я сделаю его сигнификацию. Если срезонирует, вы его узнали, ну, ваш точно пришел. Значит, есть смысл смотреть до конца один вариант. Итак, какой он? Какой этот мужчина? Какой этот мужчина? Ух ты. Какой? Что ж такое? Какой-то мы попали в период такой, наверное. Так, мужчина показано, знаете, как будто бы человек перед собой ставил там цели, к чему-то стремился. Эта карта, вообще эта карта считается вечная невеста. Смысл этой карты, когда, ну, неважно, мужчина или женщина, в данном случае мужчина, прикладывает усилия, чего-то пытается достичь, ставит перед собой какие-то цели. Мало того, что это не фантазия, он реально прикладывает усилия. Допустим, он там себе придумал, что он хочет в этом году занять место генерального там какого-то, хотел сказать, продюсера, уж не знаю, директора там какого-то в компании. Ну, вы поняли, девочки. И он реально работает. Он там в ущерб семье, в ущерб там здоровью. Действительно выкладывается на всю. И какие-то результаты же он показывает. А по факту в последний момент как будто бы он... То, что он, ну, априори, но он говорит, я должен, я обязан был это занять. И это не просто его видение, это видение там окружающих каких-то. Типа как по справедливости, да, он должен был это занять, допустим, это место, а оно ему не дается. Там могут назначить какого-то, извините, левого товарища, да, или что-нибудь, какой-то форс-мажор, вообще, как будто бы могут фирму эту расформировать, да, обанкротилась или еще что-нибудь какой-то. Ну, в общем, смысл такой, какой-то тут нюанс, он не получает желаемое. И в связи с этим вот человек как будто бы долго работает над чем-то, но не получил желаемое. Из-за этого расстроен, мягко говоря. Тут расстроен в основном чем? Не тем, что, допустим, в моменте там это может быть финансово, да, как-то вот недополучил желаемое. Может быть, ну тут могут быть и финансовые, и даже со здоровьем проблемы. Так, отражаться на здоровье может быть. Ну да, какая-то ситуация такая тупиковая, вот, капец. Это отодвигает его в очередной раз, как отодвигает от мечты какой-то. Звезда — это как мечта, цель его, там, идея фикс. И другими словами, не происходит этот переход на новый уровень. Видите, тут этот дирижабль, этот воздушный шарик поднимается вверх, да, то есть это символ того, что человек к чему стремился, да, там, то ли улучшение там качества жизни, то ли он там ставил перед собой цель союз создать с кем-то, там, в любовной сфере, творческий союз, может, бизнес-союз. А этот дирижаблик, он вверх не поднялся. Вот так вот, как зафиксировал он был, так он и остается. То есть он не получил желаемое. И показано, что ситуация тупиковая, не знает, как на это повлиять. Карта звезда, где-то... Ой, какая-то мечта, цель, это все так и остается на уровне мечты, какой-то призрачная цель какая-то, как мираж. Чего это касается в большей мере? Дальше. Офигеть, это как-то его так учат, высшие силы. Почему-то говорят, что какой-то период, может быть, до вот этого, у него было все довольно-таки легко. Карта удачи, ему прям все шло в руки, все у него получалось. И он как бы не то, что там расслабился, да, ну, извините, я прям
Ладно, какое-то такое пошлое сравнение, ладно, не буду. В общем, человек воспринимал все как должное. Где-то он обесценивал эту удачу, он считал, что он этого заслуживает, ему это как бы должно само идти, как это. И тут вот, как по святой воде, его как окатили, да, как это, из ведра этой ледяной водой и сказали: да нет, дорогой, ты что-то уже себе придумывал, что ты чуть ли не этот властелин мира. Нет, ты такой же земной человек, ты такой же мужчина, у которого могут быть и подъемы, и падения, и все это. Ну тут как будто бы он себя чуть ли не к небожителю какому-то приравнял, он посчитал, что ему это заслужено, все какие-то блага мира идут. Как по святой воде его как учат. И тут показано, что он себе вот тут карьерная лестница, вверх по карьерной лестнице, он там себе придумывал какие-то достижения, цель. А башня это разрушается, это не дается. Где-то, может быть, даже человек обесценивал почему-то по семья обесценил влияние семьи. Может быть, ну, как урок какой-то, его учат по карте сова. Может быть, ценность этой семьи, может быть, ценность того, что люди тебя поддерживают, твои единомышленники. Может быть, даже он тут в ущерб семье мог, ну, знаете, это то, о чем я говорю, что в ущерб семье мог где-то на работе задерживаться. Я не буду сюда привлекать варианты там, где налево человек ходит, направо, да, где-то какие-то мужские увлечения, где в приоритете у него друзья, веселое времяпровождение, а семья по остаточному принципу, да, уже как, ну, никуда там денутся. Тут тоже как будто бы его мудрости учат, как будто бы ему подсвечивают его, ну, косяки, не косяки, ну, допустим, ну, как будто бы какие-то вещи, которые он считал, что ему положено, обязано это иметь, и он это не ценил, а ему как будто бы дали понять, что так не бывает, всю жизнь будет все хорошо, да, и как будто бы как из рога изобилия все тебе идет. Ну, как-то так. Может быть, опять-таки для того, чтобы ценность от чего-то осознать, какие-то приоритеты четко обозначить в жизни, не отвлекаясь на какие-то мелочи. Опять-таки, тут как-то вот проблема с семьей тоже подсвечивается. Переход на новый уровень так и не происходит, и тут огромный разрыв показан между ожиданиями и реальностью. Видите, тут диссонанс, голова женская тут такая красивая, длиннющая шея, и как-то как закрывается вот и семья. Тут перекрывается как то ли энергия, то ли ожидания одни, а реальность у человека совершенно другая. Так, диссонанс-то о чем? Опять у меня выходит святая вода и бесплодно. Бесплодно пока вот так, как он искать ключики для решения к удаче. Вы посмотрите, как карты разговаривают. Вот эта карта просто показывает, что мало ли то, что ты там себе намечтал, мало ли то, что ты там уверен в том, что тебе, я же говорю, как обязаны небеса это все тебе давать, что такая судьба у тебя там. Я же говорю, как будто у человека был какой-то период такой, ему фартило, удача ему шла. Ну вот, а сейчас говорят по святой воде, да нет, опять-таки, я же говорю, как ушат этой ледяной воды на него вылили и говорят ему: ты бесплодно надеешься сейчас ключики к удаче, то ли вернуть, то ли как-то типа справедливость для него должна восторжествоваться. Карта жадность, ребенок, род. Странно. Так, он как ребенок. Отшельник. Ну, это опять тоже какой-то период у него по отшельнику, там, где он учится превозмогать вот эти вот тут карта с глаз. Ему кажется, да все было классно. Тут карта жадность тоже может быть. Материалка была одно время, все нормально, все в порядке. Тут взаимоотношения, может быть, с близкими, родными, с ребенком. Тут ребенок, род. Все было хорошо. В том числе, может быть, да, пока материалка была хорошо, взаимоотношения тоже. Вот, ну, я не хочу тут никакого меркантильности обвинять. Я этих людей вообще не знаю. Но тут тоже такой момент может сыграть, знаете, когда вот все там, извините, было все классно, да, и все, и в том числе и материалка была, он мог как откупаться. Знаете, там не особо, некоторые так мужчины себя ведут, не только мужчины, ну не буду тут на мужчину. Ну, в данном контексте вот так вот.
Типа одета как-то он себя не очень красиво ведет, потом как откупается, в том числе, может, мог там ребенку что-то как-то там какие-то там, ой, пока покупать уже, не знаю, гаджеты, не гаджеты, но что-нибудь такое, там, жене, там, может, или отдых где-то, или какие-то там атрибуты, типа, роскошной жизни позволять. Вот как мне такое идет, вот прям по этим картам, что человек для того, чтобы выровнять отношения в семье, вот я же говорю, ну, где-то там что-то накосячил, хорошо, я там, дорогая, дорогая тебе сегодня все блага мира, да, поедешь куда-нибудь там, на какие-нибудь Сейшелы, да, с ребенком. Ну, или еще что-нибудь. Ну, это такой пример, конечно, я утрирую, но такой как будто период. А тут потом как период какой-то вот как с глаз. Все пошло совсем не так. И тут как-то, по отшельнику все, приходит осознание того, что ага, деньги деньгами, а отношения в семье испорчены. А денег уже нет, а как я буду из этого выруливать всего? Как будто бы вот как щит такой какой-то стоит. Вот семья, вплоть до того, что ему говорят. Говорят о том, что для того, чтобы отношения гармоничные были какие-то выстроены с твоими ближними, да, семьей, нужно не просто там откупаться или не просто там принять, что они у тебя есть и все, да, и хорошо. Вот. Как-то так существует союз. Ну, тут как бы работать надо, в прямом смысле. Уделять время, заботиться. Тут почему-то вот так вот мне этого мужчину показывают. Ну, опять отшельник. То ли одиночество вдвоем, осознание того, что может быть. Знаете, когда все хорошо, все идет так замечательно, то и смысла нет там особо задаваться вопросами. Ну, если материалка часто в семье, так, типа мужчина, да, она работает, да, и у него там свои какое-то хобби, увлечение, и жизнь бьет ключом. И, может быть, жена закрывает глаза на что-то. А тут, когда если период какой-то такой, что непрухи, то тут такое, как будто бы с обеих сторон ощущение, как, ну, опять те же самые карты. Вот как нам, как сглазили, да, и по отшельнику непонятно, то ли как два одиночества, то ли одиночество вдвоем. Не поймешь, что тут людей как будто бы уже связывает. Вот удача, что удача. А, смотрите, удача и карта гроб. Удача закончилась, закончился этот период. Самое время теперь прийти друг другу на помощь, поддержать и показать, что не только в радости, но как будто и в горе люди вместе. А тут что-то как-то вопросы. Так, ну какой он еще этот мужчина? Давайте посмотрим, потому что тут что-то, кроме того, что тут расстроенный он, так не пойму, я уже какое-то длительное время. Какой еще этот мужчина? Опять святая вода, ну те же самые карты. Какой этот еще мужчина? Мужчина пытается уйти с головой в работу, кстати, может быть, на работе, таким тираничным, деспотичным, высшее я, тут о себе мнение, ого, ну, я не говорю, что незаслуженно, он вполне возможно к этому даже прикладывал усилия, да, может быть, образование, повышение квалификации, может быть, действительно очень толковый человек там и занял, ну, действительно, по достоинству, он какую-то нишу он занимает, он действительно это по праву. Умный, начитанный, тут какой-то такой, повышает, понятно, постоянно свой уровень. Тут вот как-то так, но причем, какой он еще? Ну, мне так идет, я не хочу там на женщину считывать, мне так идет опять эти карты, что как будто бы человек пытается выпутаться из какой-то Жозефины мира, в которую он попал, да, полнейшую, как из какой-то ситуации бесплодно пытается пока. И говорят, что потому что он не проходит урок, он самого чего-то основного не может понять по святой воде. Он не может как будто бы смысла даже понять, почему в его жизни это случилось. Ну, может быть, по книге он уже тут что-то как-то пытается осознать, да, привязанный материал. Опять, девочки, вот эта удача. Тут опять карты одно и то же говорят, что тут слишком человек как связан был. Ценность, удача, материалка, где-то зацикленность, где-то он настолько вкусил это, где-то настолько он уже проникся той идеей, что может быть сам, за деньги купишь все. Знаете, если я себе могу позволить какой-то уровень, где-то обесценивание каких-то качеств человеческих, может быть элементарной любви, нежности, добро, привязанность, верность. Вот это вот как идет обесценивание у человека. Тут как будто бы, и он посчитал, что все, раз он уже там, допустим, какого-то пришел в определенный материальный, ну,
то ли уровень, то ли заработок. Тут это может быть даже в моменте у него так шло, и он прям посчитал себя же как господином мира. А тут его сразу так высшие силы так хоп, как-то как котенка какого-то за шкирку взяли и сказали: да нет, что-то тут тебе нужно пройти, осознать. Ты слишком дорогой тут о себе большого мнения. Не знаю, что-то мне так его показали, я не понимаю. Ну, одно и то же, девочки, я бы хотела вам тут рассказать, какую, да, какой у него офис, на каком этаже, и что он любит, там, его астрономические какие-то, что там у него в приоритете, вкусы. Вот что они показывают, то показывают. Ой. Человек закрывается от любви. Человек изо всех сил показано, глаза закрыты, может, осознанно, по компасу. Ой. Так, ладно. Быстренько по компасу что-то вот пытался как-то. Я пытался уйти от любви, прям как у Бутусова. Да нет, ну тут как-то любовь-то была, но он специально как за глаза закрыты или не видел этой любви. И ну, тут наличие третьего фактора. Тут еще одна женщина есть. Мужчина и две женщины. Уже не знаю, в каком это. Это при этом эта вся история ему явно не принесла радости. Тут у него как глазки. Это он как... Да, нет, это не он. Это нет, это женщина какая-то пострадала. На вас часто эта карта выходит. Яркая муза, харизматичная, очень привлекательная. Так, к вам эти чувства. Вполне возможно, мужчина выбрал свою стабильность, или для него в приоритете его тут заработок, финансы. У кого, если не свободен, это общее дело, общий капитал, недвижимость, финансы, материально. Вот такое. Ну, так интересно показано, не буду говорить, что любовь любовная, хотя тут сердце он свое закрывает. Как бы ему проще показаться слепым, он не видит и не знает, что у него сердце есть, да, отречься от любви где-то, такая фраза прямо. Тут показано, что нежные такие какие-то трепетные чувства, что такое он испытал, ну, как в 14-15 лет, там, где как-то смотришь на женщину, боишься подойти лишний раз, дотронуться. Такое какое-то нестандартное какое-то чувство, такая нежность, трепет, волнение, может быть, он даже сам к этому был не готов. Почему-то это подсветили. Так, ладно, давайте быстренько. О чем поет его душа? Я вижу, что ему сейчас не очень хорошо, девочки. Ну, как-то. Так что я не знаю, о чем она сейчас будет его душа петь. Может быть, дайте обезболивающее, да? Что вызывает трепетные чувства. Вот это, кстати, карта, там, где нежность, где парень обнимает эту девушку. Вот это вот действительно какие-то нежные чувства, правда. Это у него было в прошлом. Но рядом ложится карта как финансы и монеты какие-то. То есть показано, что как будто бы человек, ну, может, сознательно от этого отказался. Это как зарождение каких-то эмоций, это какие-то как чувства, которые, они такие трепетные, нежные, удивительные, замечательные, но, скорее всего, есть жестокая и жесткая, извините, реальность, и вот финансовая часть как-то так, стабильность, заработок, в общем, какой-то быт уже налаженный. Вот это как будто бы на этих, как это, на весах, да, ну там 100% финансы как будто бы свое взяли. Ну, мне так показано. Так, о чем поет его душа, что вызывает трепетные чувства? Так, о чем поет его душа? А вы о нем думаете. Хорошее думаете, девочки. Плохое без меня про него думайте, если хотите. При мне думайте хорошее. Так. В чем поет его душа, что вызывает трепетные чувства его. Так. Нет, еще одну захотелось что-то. Так, на прямых. Ну, эротическую, чтобы веселее было. Не знаю уж кому. В чем поет его душа, что вызывает трепетные чувства. Ну, давайте. О чем поет его душа? Ух ты, что вызывает трепетные чувства.
Ну да, это что я говорила. Тут как-то фатально злой рок. Капец какой-то. Да. Ну, о таком не поют. Тут прям это плач Ярославны. Так, о чем поет его душа, что вызывает трепетное чувство. Ой, подарите мне свет в конце туннеля. Ну когда же в моей жизни будет этот взлет? Почему от меня это закрыто? Это какая-то полоса неприятности. Это какой-то капец. Ладно, трындец и вообще вот что-то у него тут. О чем поет его душа, что вызывает трепетное чувство? Интересно. Так, дальше две эротические. Так, о чем поет его душа, что вызывает трепетные чувства. Вот с другой колоды вышла та же святая вода. Вот карты, если они разговаривают, то они разговаривают. Письмо с одной колоды, письмо с другой колоды. Они как подсвечивают. О чем поет его душа, что вызывает трепетные чувства. Интересно. Тут, девочки, такая как картинка. Мне прям чуть ли не заикаться стало. Ну, тут все закрашено, тут ничего такого нет. Просто сейчас буду объяснять. Так, девочки, начинаем. Что поет его душа, что вызывает трепетное чувство? Первое сразу, тут сверху пласт такой. Он говорит: боже мой, когда я выйду, тут какая-то карта зависимостей. Может быть, человек, кстати, злоупотребляет сейчас чем-то. Может быть, кто-то пытается, ну, алкоголем снять напряжение, да, у кого-то зависимости, не знаю, разного рода. Так, а ну, о чем это? Это о чем? Ну, скажем так, тут, девочки, шабаш и лилия для человека было, ну, может, это больно будет слышать, но для человека это даже не знаю, как вам сказать. Шабаш, лилии, увлечение женщинами, а где-то зависимость. Это не такое, как в прошлом. Такое, как в прошлом. Где-то очень важно, может быть, с женщиной новой познакомиться, где-то произвести какое-то впечатление, где-то флирт, где-то влюбить даже в себя, вот подпитаться энергией. Причем карта лилия, женщин выбирал таких, я не могу сказать, что они там какие-то женщины, которые с богатым сексуальным прошлым, скорее всего, женщины, которые, ну, чистая душа какая-то, наивная, вот где-то даже вот желание произвести это впечатление, вот такую женщину, где-то привязать даже, вот какой-то сценарий такой-то в прошлом был, девочки, ну, где-то самоутверждался, опять-таки, причем, я уж повторюсь, ему интересно было самоутверждаться с какими-то женщинами, которые действительно ему давали вот эти искренние какие-то чувства, эмоции. То есть это не любовь за деньги, скажем так. Это вот ему было важно именно вызвать у женщины вот эту привязанность, любовь, чтобы она искренне давала ему эту энергию. Вот тут как-то так. Мне так идет. Потом тут как идет осознание, я вам скажу, что душа его о чем говорит. О том, что это была это твоя фатальная ошибка. Это где-то как будто бы то, что ты уже изменить не можешь. Может быть, идет осознание того, что сколько боли ты причинил вот этим самым женщинам по лилии. Как будто бы уже это переиграть невозможно. Где-то идет осознание того, что у тебя перекрыты дороги, а тут почти 100%, как будто бы он об этом думает. Это осознание того, что вот закрыто, вот как щитом, все перекрыто. Твоя удача, твои какие-то там, что-то там, планы, проекты какие-то, по поводу того, что тут пойдешь на взлет, и так в твоей жизни будет все развиваться прекрасно, как будто перекрыли. Отчасти почему? Потому что где-то там косячил, где-то там причинял боль, может, перешел дорогу кому-то, уже не буду так тут. Вот там женщины, тут как будто бы это осознание того, что я был неправ, и это фатальная моя ошибка. Тут мужчина вот так, и душа его, по крайней мере, об этом говорит. Опять-таки, какие-то надежды у него по поводу того, что может это все же изменится. Ждет каких-то новостей. Может быть, ждет даже какой-то, тут же не то, что там период какой-то пройдет, а прямо он ждет хорошего чего-то. Но надежда же не умирает последней. Что может быть вот то ли что-то изменится, поменяется.
При этом тут идет осознание какой-то истины. Параллельно с этим идет осознание у человека истины. По поводу чего? По поводу того, что он в свое время вел себя очень лицемерно. Ну, как хитрый лис какой-то. Видите, на сцене выступает тут лис. И считает, что все у него в жизни удалось. Все, он всех обманул, он всех там, нехорошее слово хотела сказать, тут манипулировал, хитрил. Все в его жизни как-то вот так сложилось, как он считает нужным, важным. Он руководствовался своими какими-то там эмоциями, а о эмоциях других людей он особо не заботился. И вот тут вот лис, у которого тысячи этих обличий. Вот тут на сцене он играет эту жизнь. И тут пришла истина по поводу того, что вот эти его вот какие-то лицемерные поведения, проявления какое-то. Это касается, смотрите, чего. Это касается в данном случае мужчина и две женщины. То есть у мужчины, допустим, постоянная женщина какая-то, да, то ли жена, супруга, то ли там, уж не знаю, и еще какая-то. И тут будто бы мужчина мог метаться между одной и второй, мог давать какие-то надежды, да, то ли одной, то ли второй. При этом для него было так важно, чтобы эти женщины там за него чуть ли не сражались. Тут одна в сердце вцепилась, вторая там что-то белье с него нижнее там нижнюю часть терзает, да, что-то от него хочет, видите, и одна его не отдает, и вторая не отдает. Какая-то значимость, типа, вот самоутверждался человек. И, ну, где-то тут вранье какое-то, я же говорю, как маски менял, в воздухе переобувался. Вот тут как будто бы, вот тут ему истина открылась по поводу того, что все эти форматы какие-то, при этом по умеренности, вот тут карта, это длилось какое-то длительное время, если можно так сказать. Это не короткие промежуток времени, это, ну не, может быть, даже не единожды. Вот, и по умеренности тут маленький человек, мужчина, да, в шляпе одетый, приходит к женщине, женщина роскошная во всех смыслах, она раскачивается на этих качельках, она такая плодородная, и он садится к ней на эти качельки, она прижимает его к себе, она дает ему тепло, заботу, он пришел, воспользовался этим, забрал, сам одет с головы до ног, то есть со своими какими-то тайнами, как, знаете, вот пришел, даже шляпу не снял, да, и ботинки, как будто скрыт от нее, нет у него намеренности открываться перед этой женщиной, мало того, она еще и в вуале, и он даже эту вуаль не отбрасывает, то есть по большому счету ему по барабану, на ее какие-то потребности, вот там элементарные, там голодная, она не голодная, болит у нее, что-то не болит, там элементарно даже ему пофиг, какие эмоции она испытывает, вот тут потребитель, и вот это вот какая-то истина у него, как будто бы открываются глаза на его какое-то поведение, как будто ему подсвечивают, что ты потребитель, дорогой, ты был длительное время, опять письмо, какие-то вот, как, может быть, как из прошлого, какие-то ему вот звоночки, да, бумеранги, скажем так, летят. Опять-таки, по поводу того, что, может быть, как паук, он свою паутину плел, и он там сидел, и ждал вот этих каких-то, я не буду говорить, что тут перенос ответственности, не хочу говорить, что женщины белые, пушистые, а он такой подлец. Ну, тут человек просто жил своей жизнью, как строил свое, как вот, как паучок, паутинку, да, вот он выстроил так вот. Вас устраивает, не устраивает. Вопрос, кто же, к женщинам, устраивает вас такое отношение к себе или нет. Ну, вас, меня, там, ну, женщин. Тоже, я же говорю, не надо ответственность полностью на мужчину перекладывать. Если бы не было желающих там в этих сети запутаться к нему, то, наверное, бы по-другому, может, себя вел. Но тут приходит какое-то осознание. И по святой воде тоже говорю, я же говорю, третий раз, как будто ушат этой холодной воды на него вылили. Пришло осознание того, что, ага, в моей жизни это какой-то иллюзорный мир я в себе выстроила. Я выстроила какие-то, прям, правда, какие-то иллюзии были по поводу того, что в моей жизни всю жизнь будет там какая-то удача, успех, взлет, там, может, это карьерный. Может быть, эти женщины будут в моей жизни всегда, я буду перебирать там. Вот тут как-то так. Так, гармония, иллюзия. Ну, как будто бы иллюзия того, что вот гармония будет. Вот тут карта умеренность, чья часто гармония, да, считывают, что как будто бы он устраивало такое все. И вот говорят о том, что сейчас иллюзии. Может быть, иллюзия по поводу того, что эта гармония в его жизни будет продолжаться. А сейчас он столкнулся с тем, что, ну, это всего лишь иллюзии. Реальность совсем другая. Как будто бы его реальность поменялась. И вот эта истина какая-то у него тут открывается. Так.
Так, по святой воде, о чем это? Ну, карта гроб, как бы закончилась. Какое-то золотое время, я же говорю, как будто из там рог изобилия, там как будто бы все дороги открывались. А тут вот перекрытие дорог. Вот опять эта карта, девочки, третий раз, как с глаз. У него ощущение четкое, как будто бы ему дороги перекрыли, и тут кто-то постарался. Третий раз эта карта выходит вот прямо вот в таком контексте, что все. Ну, капец, капец, что делать? Где-то понимает, что я вот фатально был неправ, у кого пойти то ли прощения попросить, то ли бежать что-то там делать для того, чтобы открыли эти дороги, или кто-то открыл, да. И тут я говорю, может быть, злоупотребление алкоголем, но тут мы уже видели, что там злоупотреблял. Он злоупотреблял, он потребитель был, он просто брал. Брал и в ответ давал, ничего не давал, да. Давал ощущение такое, я замечательный, я прекрасный, маски менял, в воздухе переобувался, как хитрый лис. Ну, может быть, на страсти еще, да, умел влюблять в себя, сам такой страстный, интересный, плюс еще красиво рассказывал, показывал себя в таком свете по карте лестница. Вот я такой достигатор, я прекрасный, я лакомый кусочек. Ну и где-то манипуляции идут с женщинами. Это не к тому же, что там сказать, что он вообще негодный негодяй. Тут может быть такой вариант, что женщины сами к нему липли или на него вешались, тоже такое пройдет. Но он этим удачно пользовался. Он этим так как-то вот мог так это все преподнести и показывать себя в таком свете, что ты, может быть, давать какие-то двойственные сигналы, да, какие-то такие. Я не до конца, я недоразведен, или я разведен, или я непонятно вообще, или вообще умалчивала о наличии еще одной женщины, или как-то так провоцировал. Тут это все вот тут может быть. Ключики. Говорят, ключики подбирал, ну, как будто бы ключики подбирал к тому, чтобы женщина из вот такой какой-то, ну, где-то холодной, отстраненной, где-то голову теряла и, ну, превращалась в какую-то доступную в данном контексте женщину. Ну да, урожай собирал, все. Ну, ладно. Так, даже не знаю, что спросить. Собственно, о чем поет его душа. Она тут не то, что поет, девочки, тут вой. Тут воет человек от того, что он говорит, кто делает тут на меня какие-то, может быть, ритуалы, за что мне это, я догадываюсь. Тут знает он за что уже, как будто бы дороги перекрыты, меня сглазили, это отражается на моей семье, это отражается на материалке, это тут фатально, я был неправ, осознаю. Болезненное очень состояние. Ладно, я тут даже не буду ерничать и издеваться, потому что человеку действительно плохо, и он понимает, за что ему это все. Ну, те самые бумеранги, наверное. Все, мои хорошие, кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо большое за то, что вы со мной. До новых встреч!